как говорят это не нужно, но в принципе да, бывает перед боем можно максимум вот этот толпачок. не тряпочка, Не тряпочка. Техника идет быцеры и все остальное, а гранаты вот эти под стаканом должны быть вот такую. Понимаю, задаемся все друг другу, задаются эти вопросы, даже приходят мирные граждане к нам и говорят, ребята, почему у вас нет градов, почему у вас нет танков, почему у вас нет пушек? Мы только можем развести руками и сказать, почему это. Мы должны задать это в Генеральный штаб Украины, который руководит этим, также нашему главнокомандующему. Мы на... Бывает можно сделать так, что если это бронетехника и вы гранату просто хотите кинуть вниз. Ну, ознакомились с автоматом. Также и с немного. Как обращаться, как идти в наступление, как и отступление, как отступать, как наступать. Ну, в общем, прошли это все. Его никто не трогал, потому что мужик, который специально длится два дня.